Черное море. Федор Тютчев. 15 лет с тех пор минуло, прошел событий целый ряд. Но вера нас не обманула, и севастопольского гула последний слышим мы раскат. Удар последний и громовый он грянул вдруг, животворя. Последнее в борьбе суровой, теперь лишь высказанное слово, то слово русского царя. И все, что было так недавно, враждой воздвигнуто слепой, так нагло, так самоуправно, пред честностью его державной, все рушилось само собой. И вот свободная стихия, сказал бы наш поэт родной, шумишь ты, как во дни былые, и катишь волны голубые, и блещешь гордою красой. 15 лет тебя держало насилие в западном плену, ты не сдавалась и роптала, но час пробил. Насилие пало, оно пошло, как ключ ко дну, опять зовет и к делу нудит родную Русь твоя волна. И красть при той, что Бог рассудит, великий Севастополь будет от заколдованного сна. И то, что ты во время она от бранных скрыла непогод, в свое сочувственное лоно отдашь ты нам, и без урона бессмертный Черноморский флот. Да, в сердце русского народа светиться будет этот день. Он наша внешняя свобода, он Петропавловского свода осветит гробовую сень.